В Майдане Незалежности 9 марта проводятся мероприятия по случаю 198-й годовщины со дня рождения Тараса Григорьевича Шевченко. Всеукраинская молодежная общественная организация «Молодые регионы» решила провести свое мероприятие, в процессе которой все желающие отгадывают ребусы, кроссворды, и за это получает самый ценный приз Книгу Тараса Шевченко Кабзар. Значит, вот из чего состоит какие тут овца, пшеница, э, кайданы, верба, колына. Вот. Э, молодые люди, посетители, гости Киева, Киевляне, э, интересуются и даже кое-кто выигрывает призы. Да, так? Да. У вас да. уже кто-то выиграл призы? У нас уже выиграло много людей призы. Отгадали практически все ребусы. Кроссфорды у нас тоже есть. То есть можно уже сказать, что акция увенчалась успехом? Акция удалась, конечно. спасибо, Это Спасибо.